Компания Тесма, мы ремонтируем двухмассовые маховики и узлы сцепления. К нам поступил узел сцепления, корзина и двухмассовый маховик с автомобиля Ford Focus. Такие маховики устанавливались на CMAX и на Mondeo с 2003 по 2011 год. Двигатель Duratec 1.8 2.0. Оригинальный номер маховика 3М51-6477ЕБ. -E вот здесь видно. Фордовский оригинальный. Ну, вот такие вот симптомы. Маховик в нормальном, не разбитом сильно состоянии. Просто, скорее всего, уже свое отработал. Будем восстанавливать. Проверим на балансировку диск и маховик.